Слава нашему Господу. Хорошо микрофон стоит. Аллилуйя. Рада сегодня вас видеть. Сегодня в Доме Божьем. Слава Богу. Аллилуйя. Слава Богу. Знаете, я слышал, что, э, что соберемся в среду, в четверг. Знаете, так прекрасно собираться быть на месте, прославлять Бога. Аллилуйя. Служить один другому, знаете, все-таки на домашней обстановочке, когда собрались, обсудили, у кого что-то есть, кого-то может что-то поделиться. И здесь так же самое. Надо, чтобы открыты были сердца. Чтобы не закрыты, а открыты только наши сердца были перед Господом. И слава Богу, слава Богу за этот прекрасный день. Слава Богу, что мы сегодня есть в Доме Божьем. Это слава Богу. Только ему одному сейчас слава. Аллилуйя. Слава Богу, солнце сегодня светит. Все слава Богу. Слава Богу, что мы проснулись, что мы живы. Разве не слава Богу? Слава Богу. Это прекрасно. Что Господь дает. Что Господь благословляет. Что Господь ведет. Что направляет. И самое главное, что Дух Господень всегда с нами возле нас. Он видит, он все слышит. Каждое сердце, каждого человека он видит и слышит. И он знает, знает, в чем нужда другого, или первого, или третьего, или десятого, или сотого. Каждого знает. Я себе так задумался, знаете, какое у Бога сердце, а? Слава нашему Богу. Аллилуйя. И перед первой молитвой я хотел бы зачитать псалом. Хороший псалом. 142-й 142, 142 псалом. И мы зачитаем здесь 8, 9 и 10 стих. Откроем 142. 8, 9 и 10. и здесь а, псалом Давида. Даруй, а, даруй мне рано услышать милость твою, ибо я на тебя уповаю. Укажи мне, Господи, путь, по которому мне идти, ибо к тебе возношу я душу мою. Избавь меня, Господи, от и моих, к тебе прибегаю. Научи меня исполнять волю твою потому что ты бог мой дух дух твой благой доведет меня в землю правду слава богу хороший псалом знаете с раннего утра ищу милости Божией. каждый из нас сам с раннего утра ищет милости Божией. и знаете мне вот здесь все, избавь меня, Господи, от а 10 стих, стихов, 10. десятый. Научи меня исполнять волю Твою. Как прекрасно, что мы каждое утро говорим, Господи, пускай будет воля Твоя. Научи меня, Господи, чтобы я был в воле Твоей. Научи меня исполнять волю Твою, а не свою. Да? как это важно быть воле Божией, как это важно исполнять Его волю. Когда мы пребываем в воле Божией, знаете, благословение. Это прекрасно. Это прекрасно. Когда мы пребываем в воле Божией, когда мы ищем волю Божью, когда мы ищем Господа, это когда мы ищем то, что Он хочет. Что Господь хочет, мы ищем и просим, Господь, пускай воля будет Твоя, а не моя. Господи, я ищу Твоей воли. Я хочу познать Твою волю. Как это важно. Давайте сейчас поднимемся на наши ноги. И в этой первой молитве помолимся. Аминь, слава тебе, наш Господь.